Эй, Огнегриф, Крутобок все время охотится на территории речного племени? Нет, конечно же нет. Крутобок, возвращайся назад. Помогите! А? Подожди! Я иду! Я в звездном племени? Конечно нет. Я спасла тебя. Что ты делал на территории речного племени? Мечтал. Ты не мог мечтать на своей территории? Ну кто бы, интересно, меня бы там спас? Я не знаю. Я тебя спасла, полагаясь на инстинкт. Я не могла смотреть, как ты тонешь. Эй, Крутобок, ты в порядке? Да, все нормально. Возвращайся сюда, Крутобок! Никто не должен видеть тебя там! Хорошо, я иду. Еще раз спасибо тебе. Просто постарайся быть осторожнее. Ну же, Крутобок, идем. Ты бы мог утонуть, если бы не она. Ага. Крутобок и Серебрянка. Tried to walk together, but the night was growing dark. Thought you were beside me, but I reached and you were gone. Sometimes I hear you calling from some lost and distant shore. I hear you crying softly for the way it was before. Where are you now? Are you lost? Will I find you again? Are you alone? Are you afraid? Are you searching for me? Why did you go? I had to stay. Now I'm reaching for you. Will you wait? Will you wait? Will I see you again? You're talking with you when you left Крутобок, this. возьми нашу коня. Just a Серебрянка, ты только держись. Я люблю тебя. wonders lost Прощай. and wounded. Крутобок, мне так жаль. Серебрянка. Серебрянка! Нет. Where are you now? Are you lost? Will I find you again? Are you alone? Are you afraid? Are you searching for me? Why did you go? I had to stay. Крутобок, что ты теперь собираешься делать? Я отнесу в лесное племя и останусь там с ней. Крутобок, ты! Мне жаль. Я не могу больше здесь оставаться. Прощай, Огнегриф.